Привет, друзья! С вами вновь канал All Models, и я Денис Демин. Так, давайте наш самолет обезжирим нашим стандартным обезжиривателем. Кстати, тем, кто пользуется спиртом для обезжиривания, уже обезжиривать нельзя, потому что спирт шпаклевку разъедает. Лучше специальным обезжиривателем. Итак, первый цвет камуфляжа у нас самый светлый, это вот этот вот зеленый цвет. Мистер Колор номер 340. Так, и по схеме. Это у нас, грубо говоря, раз, два и три. То есть три своеобразных полоски на камуфляже. Буду смотреть на схему и будем красить. Так, первый у нас начинается перед люком, а потом резко уходит к фонарю. Так, как-то вот так вот, да? Давайте прям по полоскам. Так, здесь полоска ближе к фонарю начинается. Вот здесь вот кончается.
Так, следующая у нас полоска идет по крылу. Так, начинается она у нас где-то примерно раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Вот где-то здесь начинается. И где-то вот здесь и кончается. Где-то здесь. Так, а здесь она у нас аж... Круговыми движениями делаю, чтобы, может быть, получится сразу какие-то неровности в камуфляже, который присутствует у нас на реальном самолете. А, кончилась краска, надо же. Ладно, сейчас еще раз ведем. Thank you.
Так. Нигде не пропустил ничего. Пропустил. Здесь у нас камуфляж идет. Пошире. Какая-то вот такая волна наполовину вот этой панели. Так, а эта панель тоже наполовину. Так, спереди все правильно. Даже шире, чем нужно, взял. Ну и нормально. Так, ну и третья полоска опять у нас начинается на крыле. На крыле. Вот. И немножко на стабилизаторы. А здесь на киль. Начнем с крыла. Так, и немножко захватывает стабилизатор. Так, а с этой стороны начинается как раз в конце крыла. И точно так же на стабилизаторе, примерно симметрично.
Так, вроде. Так, это у нас... А, это у нас уже темные. Это у нас темные. Так, еще передочек еще раз пройдемся. Потому что все остальное вполне отлично. Так, еще раз смотрим. Вот так вот. Теперь пусть сохнет, и будем маскировать и делать следующее пятно камуфляжа. На этом я с вами прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, рекомендуйте друзьям. Всем спасибо. Всем пока.